Всем привет! Мне очень приятно, что вы нашли время заглянуть ко мне на канал. Мы вас тут приветствуем с Кисой. Рады, что сегодня мы вам расскажем о прочитанном. К сожалению, прочитанное у меня запланированное на неделю затянулось до января месяца, но на то были свои обстоятельства. И давайте начнем с первой книги. Книги я читала с ноября по декабрь, те, которые мне рекомендовал муж. Первая книга — это Артур Хейли «Аэропорт». Книга достаточно компактная, скажем так. Здесь всего лишь 510 страниц в романе. Это не огромное произведение, но в то же время эта история настолько подробно рассказана, настолько подробно описаны герои, что оторваться было очень сложно. И каждую свободную минуточку я именно посвящала прочтению этой истории. Она меня затягивала, захватывала. Здесь происходят события в вымышленном городе, в котором находится крупнейший аэропорт, и неожиданно его накрывает снежный буран. В романе много персонажей. Это и управляющий аэропорта, и его родственник, пилот непосредственно, и бортпроводница. Также здесь суицидник, который просто устал от всех условий своей жизни и решил себя взорвать на борту полета. Что происходило, как происходило, вы все узнаете, прочитав этот роман. Я, конечно же, рекомендую, кто еще не ознакомился, кто еще, в принципе, думает, да, как бы читать или не читать. Ребята, это действительно интересно, это действительно захватывающе. Мы погружаемся в работу самого аэропорта. В данном романе рассказывается нам об одном дне, непосредственно работы аэропорта и то, что в нем происходит, какие события, как вообще устроена работа самого аэропорта. Это настолько интересно, это настолько захватывающе. Ты видишь разных людей, разные моменты, которые происходят, именно жизненные ситуации, и как с этим справляются и сами сотрудники аэропорта, и непосредственно люди, которые сейчас находятся на борту и в самом аэропорте. Те, кто живет рядом с ним, да, насколько их это устраивает или не устраивает, что они делают вообще для того, чтобы какие-то моменты из своей жизни, соседства с аэропортом исключить. Действительно, роман очень интересный, и послевкусие остается надолго. Ты переживаешь каждый момент, каждое событие, которое связано с тем или иным героем. Вот в некоторых моментах прям мурашки бегут по коже от того, что ты не понимаешь вообще, как это могло произойти или к чему это приведет, да, то есть ты прям вот сидишь и весь такой в напряженном состоянии, ты хочешь понять вообще, может быть, есть выход из той или иной ситуации, и его найдут, этот выход, и смогут избежать каких-либо событий. И прям вот эта вот цепочка, она настолько затягивает в этот роман, в эту историю, и такое ощущение, что ты переживаешь это вот в реальной своей жизни. После Артура Хейли я взяла по рекомендации также моего мужа Кен Кизи «Над кукушкиным гнездом». Еще второе название у этой книги «Полет над гнездом кукушки». Был снят фильм, что и по книге Артура Хейли «Аэропорт», что и по книге Кизи «Над кукушкиным гнездом». Вы знаете, когда я начала знакомиться с этой историей, история, в принципе, небольшая, всего лишь на 316 страниц, мне показалось очень так нудно, неинтересно. Почему? Потому что события здесь происходят в психбольнице, в ней находятся заключенные. И как-то вот, описание, вот что они делают, какие процедуры проходят, да, то есть как бы вообще вся, так, все однотипно, скажем так.
И попадает туда Макамон. Это заключенный, который решил, что попав в психиатрическую клинику для таких людей, он, в принципе, очень быстро закончится его срок, и он выйдет с чистой совестью на свободу. Но, как оказалось, система работает не так, и, грубо говоря, если тебе там, ты осужден на 10-20 лет, да, и ты попадаешь в психбольницу, это не означает, что ты выйдешь через 10 или через 20 лет. Система работает совсем по-другому. И Макамон непосредственно пытался эту систему сломать, пытался эту систему побороть. Борьба происходила с системой через старшую медсестру. Вы знаете, когда в тот период, когда попал в эту психбольницу Макамон, история перевернулась. Для меня она просто перевернулась. Мне было очень интересно читать, погружаться в эту историю, наблюдать за теми событиями, которые происходили. И в оконцовке меня просто вот эта история, эта книга, да, она меня взяла, так вот вытряхнула, перевернула все внутри меня. Я не ожидала такого именно всплеска эмоций внутри меня. У меня все прям сверлило. Концовка для меня была очень неожиданная. Смог ли побороть систему Макамон? Что он для этого делал? Какими способами? К чему это приводило? Вы все сможете узнать, прочитав историю над Кукушкиным гнездом, либо, повторюсь также, «Полет над гнездом кукушки». Роман действительно заслуживает нашего внимания, действительно заслуживает прочтения, анализ этого произведения, потому что и в наше время, и в нашей жизни мы боремся с системой, мы хотим что-то изменить, и кому-то это удается, кому-то не удается. Так вот здесь показана борьба с этой системой, да, насколько стоит быть готовым к этой борьбе и морально, и физически, и духовно. И каков может быть результат. Читать ее не скажу, что легко, просто потому что она эмоциональна. Вот с середины начинается именно такой вот всплеск эмоций, и ты погружаешься в эту историю, ты не можешь некоторые моменты просто переварить в своей голове, но она действительно заслуживает нашего с вами внимания, поэтому, если вы еще не знакомились с этой историей, я вам ее рекомендую, не пожалеете. Следующий роман, с которым я познакомилась, это Артур Голден «Мемуары гейши». Искусство гейши не обольщать мужчин, но покорять их. Гейшам нельзя влюбляться, это считается позором, и гейши не имеют права вступать в какие-то любовные отношения, любовные связи. Искусство гейши заключается в том, что она своим взглядом должна покорить мужчину. И чтобы достичь этого порога и стать гейшей, необходимо пройти через многие трудности, через многие препятствия, столкнуться со многими интригами. Что, в принципе, и произошло с девочкой Саюри, которая в итоге добивается и становится гейшей, Киото. Она становится королевой. И столкнулась она со многими трудностями. Самая первая трудность в ее жизни, которую ей пришлось преодолеть, это покинуть свой родной дом. Две сестры живут в бедном районе, в бедном квартале. Это предвоенное время. И дабы избежать вот этой нищей жизни, один из торговцев рыбой предлагает отцу девочек их продать. Продать непосредственно вот в это искусство, в искусство гейш. Их обучают. И, к сожалению,
сестра Саюри попадает в другую сторону данного искусства, и ее жизнь складывается по-другому. Как ей пришлось преодолеть многие трудности, сколько было пролито слез, и смогла ли она погасить внутри себя ту любовь, которую она испытала, вы узнаете, прочитав данную историю. Рекомендую прочитать, ознакомиться с ней, и особенно, когда, знаете, трудный период в жизни, какие-то моменты происходят, а мне эта книга попала именно в этот период и в эти моменты. И я, конечно же, посмотрела на свою жизненную ситуацию немножко с другой стороны, потому что здесь мы видим другие жизненные проблемы, другие жизненные ситуации, с которыми сталкивается в первую очередь ребенок, как преодолевает это и чего добивается. Поэтому, если вы думаете, что мне сегодня тяжело, очень тяжело, мне плохо, да, возьмите и прочитайте эту историю, и вы просто на свою жизненную ситуацию посмотрите по-другому. Во-первых, вы отвлекаетесь, а во-вторых, вы видите другую проблему, другого человека, и эта проблема, она не такая, что вот просто, как знаете, как пыль, а это действительно сложная ситуация, но из любой ситуации есть выход. Главное правильно подойти к этому, и данная история, она нас этому учит, отбрасывать эмоции и на холодную голову принимать определенные решения, чтобы добиться какого-то результата. Поэтому, если вы еще не знакомы с этой историей, я вам ее рекомендую. В новогодние каникулы я решила познакомиться с произведениями Арчибальда Кронина «Замок Броуди». Такое выражение «Мой дом, моя крепость». Так вот, в данном произведении все оказалось совсем не так. Дом для семьи Броуди оказался тюрьмой, пыточной. Сам глава семейства Джеймс Броуди — это просто какой-то тиран, даже не какой-то, а в чистом виде это тиран. Он изгалялся над членами своей семьи, он унижал их, втаптывал вот прям в прямом смысле в грязь. И также с ними в этом замке проживала мать самого Джеймса Броуди. Что вы думаете? У него хоть чуть-чуть было другое отношение к своей матери? Нет. Он ненавидел всех и каждого. Единственное, кого он любил, да, из своей семьи, это его младшая дочь Несси. Но что Несси, что жена самого Джеймса Броуди, Маргарет, они были обречены. Почему? Потому что они не смогли сбежать из этого замка, из этого дома, из этой тюрьмы. Старшая дочь и сын Джеймса Броуди, они смогли выбраться из этой тюрьмы, из этой пыточной и устроить свою жизнь. Через что им пришлось пройти? С чем пришлось столкнуться? Это просто вот в голове не укладывается, что такое возможно, и это можно преодолеть. Я читала эту книгу взахлеб. Вот мне не хотелось отрываться, мне хотелось понять, а что же будет дальше. Почему он вообще так себя ведет? Почему он настолько ненавидит своих детей, свою жену, свою мать? Кронин нам дает ответ на эти вопросы. Он, конечно, не в чистом виде говорит, вот, произошло то-то и то-то, но когда ты погружаешься в эту историю, хочешь в этом разобраться, ты вникаешь в это, и ты узнаешь. Но больше всего меня здесь цепляла борьба за жизнь, борьба за свободу, борьба за то, чтобы сбежать из этого плена и забыть все эти страхи. Но в то же время любовь, которая была между детьми,
она присутствовала, она была, и они готовы были пожертвовать друг другом ради спасения своего там брата или сестры. Это, конечно, дорогого стоит, несмотря на то, что отец-то был тираном, но дети были не такие. И это заслуживает уважения, в первую очередь к детям, что они смогли не очерстветь. Но те трудности, с которыми им пришлось столкнуться, и как вообще выстоять во всей этой проблеме, во всей этой беде, да, потому что по-другому я не могу назвать. Это действительно беда, когда у тебя в доме глава семейства просто тиранит, просто булит всех подряд. Сложно, очень сложно это пережить, очень сложно это побороть, победить и вырваться из этого. Так вот, как смогли Мэтт и Мэри выбраться из всего этого? К чему привело то, что Несси и жена Джеймса Броуди, Маргарет, не смогли никак покинуть стены этого дома? И что стало с их жизнями, вы узнаете, прочитав данный роман. Написано очень красиво, причем, знаете, такой вначале читаешь, слог сложный кажется. Почему? Потому что предложения большие, и они достаточно развернутые, в них очень много каких-то сравнительных оборотов, описательных моментов. Но когда вот вчитаешься, где-то страниц 30 прочитаешь, там 40, и уже вливаешься вот непосредственно в это повествование, а потом оторваться сложно. В конце романа я рыдала, я вам честно скажу, взахлеб. Я не могла остановиться. Я закрывала последнюю страницу, и у меня просто вот сердце, оно выпрыгивало, у меня душа разрывалась от того, что произошло, чем завершилась история. В жизни-то у нас тоже есть такие тираны, и многие живут и пытаются, кто-то пытается выбраться из этого ада, а кто-то смиряется покорно и продолжает в этом аду жить, понимая, что его жизнь обречена, и ничего хорошего из этого не выйдет. Ты никогда не станешь человеком для такого вот козла, простите меня, как Джеймс Броуди. Действительно, история заслуживает внимания. Продолжу знакомство с работами автора. Я вам желаю всего самого наилучшего. Пусть на ваших полках будут только любимые и интересные книги. А если вы еще не прочитали ни одной книги в начале этого года, надеюсь, что это видео вас простимулирует, вас подтолкнет на то, чтобы пойти и взять в библиотеке, в магазине, может быть, в электронке какое-то из тех произведений, с которыми я познакомилась и о которых вам сегодня рассказала. До новых встреч, мои дорогие. Всего вам самого наилучшего. Берегите себя и своих близких. Всем пока-пока.